ФСБ и российский уряд, они идут на открытую конфронтацию с всеми крымскими татарами, с крымскими татарами всего света. Не только с крымскими татарами. Российская власть выбрала путь открытой конфронтации со всем миром. Они создают такой вариант гетто, где забором будет страх. Уже все все поняли. Уже поняли, что путь санкций – это единственный путь, который может привести к отрезвлению как бы вот этого угара российской власти. Что, конечно, никаких санкций, любое, а любая отмена санкций под каким бы то ни было предлогом будет воспринята как слабость западного мира. И, в общем-то, я думаю, что санкции эти не будут сняты. Вчора сьогодні в Криму пройшли обшуки кримських татар. Ряд кримських активістів було затримано для того, щоб цю тему обговорити, Айдер йдемо запросив. Я це заступник генерального директора Кримського татарського телеканалу АТЕР, добрий вечір. Добрий вечір. Перше запитання. Чого зараз? З чим пов'язано? розуміло, що там постійно ну, меджліс він грає дуже е, важливу роль для півострову Крим. На Меджліс дивляться кримські татари по всьому світі. Е, дуже велика є кримсько-татарська діаспора. І, е, Идучи на такую конфронтацию и на Тикроки, и на Якизара ФСБ и российский уряд, они идут на открытую конфронтацию с Усима, крымскими татарами. С крымскими татарами еще светит. Не только с крымскими татарами. Российская власть выбрала путь открытой конфронтации со всем миром. И эта политика, она просто часть. Она, на мой взгляд, глубоко ущербна, и она идет полностью во вред всем даже российским интересам, интересам российской власти, потому что сейчас... Ну, понимаете, долго были там сомнения. Вот какие репрессии в Крыму? Там частичные, какие-то там гонения и так далее. А сейчас всему миру уже ясно, это началось заявление Европарламента, что там идут в чистом виде национальные репрессии. Идет, они создают такой вариант гетто, где забором будет страх. То есть они проводят репрессии в разных слоях крымско-татарского населения давая понять всем, что за, за, любые могут прийти следующим. Вот из тех задержанных и обысканных в эти два дня, вчера и сегодня, да, много общих знакомых, вот у моих друзей, которые в Киеве даже, живут, это простые, в общем, ребята, как, ну, как бы ничего особенного, да, вот, и это не какие-то там общественные деятели, там, и даже не члены Меджлиса, это вот э, как бы смысл этого в том, что за любым соседом, за, за тобой могут прийти вслед как за соседом, и ты будешь объявлен террористом, будешь объявлен там пособником, экстремистом, кем угодно. Они создают атмосферу страха там. И э, к чему это приурочено, и с чем связана именно сейчас активизация, вы спросили, да? Тут есть несколько версий. Ну, во-первых, они готовятся ко второй годовщине э, аннексии показать, что русский мир силен, как никогда. Для этого проводятся не только вот эти мероприятия, но и учения. Сейчас в Крыму очень страшно жить там. Но люди просто пишут мне, звонят, там самолеты летают над крышами, там трясутся стекла. То есть там идет такой тотальный шум, чтобы показать, вот насколько много там войск российских. Там обнаружили сегодня ракеты С-300 в Севастополе, в Порту. То есть идет накачивание Крыма такой российской силой. Да? она проявляется по-разному. Во внешних проявлениях, все дороги в танках, там, в БТРах, да, в военной технике. В, в, в том, что людей вызывает военкомат, вплоть даже до того, что э, школьников военкомат вызывают, чтобы и дать им понять, что им не дадут выехать из Крыма, хотя они не могут ограничивать передвижение при никак. Да? но вот, Кто просто приписан к военкомату, да, но еще не призывного возраста, им дают понять, что их не выпустят из Крыма тоже. Такие, такая информация тоже есть. То есть, создается атмосфера такая, что вы никуда не дергайтесь, за вами всеми следят, вы все на учете. Не, ну, повестка просто так не приходит, человек дает понять, что он на учете. Людей берут э, уже э, таких ну, взрослых людей 30-40 лет, да, э, которые уже отслужили или ну, как бы имеют военный билет. Ну, вот, их э, призывают э, на сборы, так называемые. Ну, вот, есть крымские татары, которые призвали там, в Джанкои. Или там бы и отправили там на базу Черноморского флота там служить и так далее. То есть создается, всех берут за э, химок и э, говорят: не дергайся, будет тебе плохо. И вот это дело, оно именно на это работает. Любой должен знать, что он будет следующим. А приурочен еще, может быть, есть такая версия, что коммуникационная конференция, которая сейчас проходит, да, тоже показать, насколько крепко Россия э, вцепилась э, в Крым. Дивіться, а почему тогда Наталья Поклонская, на язык не повертается назвать и прокурором Крыма, так званый прокурор Крыма, говорить про деятельность туристической организации Очень легко объясняется. Вообще нет проблем. Они сами себя выдают. Просто надо внимательно следить за информационным потоком, когда вот это касается, начинается вот это все. Я всегда сразу слежу, что они говорят. Идея о том, чтобы изобразить из крымских татаргил и продать эту версию на международной арене, да, и у себя в своей пропаганде. Она давно витала, как бы. Я все ждал, когда же они начнут говорить о том, что крымские татары это там равно террористы, да? Они делали много обысков в Крыму до этого. В течение этих двух лет даже одному журналисту АТР, совершенно мирному человеку, более того, русскому человеку по национальности, они подбросили во время обыска там какой-то какой, -то, какой -то листок со схемой какой-то бомбы или что-то такое. Но тогда дело дальше не пошло. Ну, как бы совсем это нелепо все выглядело, да? Но желание такое, раскрыть некую террористическую сеть и сделать дело а-ля Сенцов, Кольченко, но, но про крымских татар, да, чтобы окончательно под эту сурдинку все там придушить и всех ввести в оцепенение. Она давно витала. Когда пропала Эльвина Розакова, вот эта девочка 16-летняя, которая ушла и в школу и пропала, крымские татары предполагали, что ее могли похитить, потому что такие случаи уже много было, бесследного исчезновения людей. И в тех, кстати, случаях до тоже совершенно безосновательно говорили, что люди ушли в ИГИЛ. Эти люди, мужчины там шли там, к маме, пошел с хлебом, ушел в ИГИЛ. Какой ИГИЛ, если из Крыма нельзя выйти вообще э, незамеченным, тем более мужчине, да? Выяснилось потом, что эта девочка Львина Розакова нашлась. Ни в каком она ИГИЛе, конечно, не была и не думала, как никакой крымский татарин. Э, но э, там были какие-то, видимо, подростковые семейные вопросы, но это частные дела, тем более несовершеннолетних, да? Это как бы, слава богу, что она нашлась, да, и что худшие ожидания не оправдались. Но тогда была заброшена эта идея в очередной раз про ИГИЛ. Теперь им нужно подтверждать свои вот эти слова. Готовится дело, большой процесс. Процесс о крымских татарах, террористах потенциальных. Да? Очень хорошо об этом сегодня история Гульнара Бекирова написала. Они сейчас, вот эти массовые обыски, они сейчас создают такую обстановку, и они будут продавать ее и внутри Крыма населению, и на российском пропагандистском рынке, и будут пытаться продать ее в мире. Мы раскрываем это в рамках борьбы с Сирией, они увязывают вот это, да, в Сирии воюем против ИГИЛ, и здесь пособников ИГИЛ мы находим в Крыму тоже, да, таких потенциальных там террористов. И э, они даже что делают? Вот они арестовали, по-моему, 5 человек на сегодня, Но это может быть завтра 20, это не в этом дело. Значит, одного из них они берут некрымского татарина, например там есть один русский, по-моему, человек или украинец, да, чтобы сказать миру, что, чтобы не сказали, что это репрессии против крымских татар. Да, мы берем вот людей, которые подозреваем мы в терроризме, да. они сейчас сделают такой процесс и будут говорить, что никаких гонений против крымских татар нет, а есть борьба с потенциальным там или с возможным террористом, терроризмом и так далее. Это Хизбут Тахрир, это организация, которая признана террористической только в двух странах, в РФ и в Казахстане. Это такая как бы исламская организация, исламистская, можно сказать, организация, но она никаким никаким образом террористическая. Это не э, там э, вот эти не Хизбалла, там не вот, не вот эти не ИГИЛ, там не Талибан. Это вообще другая история. Это ну, своеобразная такая история идеологическая, но она не про терроризм вообще, да? Ну вот. видите. Те, що робить там зараз Російська Федерація, в принципі, це зрозуміло. І вони давно намагаються розхитати ситуацію. І ще за тих часів, коли там існувала... Крим був частиною України не, не окупований, був, правильно скажемо так. Але ми ж повинні щось робити. Так? от Велика земля, як то кажуть, повинна щось робити. А Міністерство закордонних справ робить заяву через день. Зараз поговоримо об этом, я розкажу. Сейчас про это. — Можем уже заразить. <свят> — Да, да. Я просто говорю про Поклонскую, это я виноват, забыл. Mm -hmm. Начали. И вот когда только начали обыски утром, еще никто ничего, все молчали, включая, как вы верно заметили, МИД Украины и прочие органы, она сделала заявление, что мы боремся с терроризмом. То есть они сразу это анонсируют. Еще никто не задержан, не предъявлено обвинение, ничего не прошло. Они это анонсируют уже как борьбу с террористами ИГИЛ. Понимаете? Они сами себя выдают. У них вот эта конструкция, она достаточно прозрачная. Я думаю, что миру они это не продадут ни в коем случае. То есть никто в это не поверит, никого доверия нет в этом плане российской власти. Да? Но на внутреннем рынке они будут говорить, что они борются с терроризмом, как в Сирии. Теперь, что касается реакции МИДа. Вчера, весь день, начиная с утра, мы у нас на телеканале АТР отслеживали ситуации с обысками. Я э, смею заверить, что таких беспрецедентно массовых обысков с привлечением такого количества силовиков и с таким количеством в разных местах Крыма вот этих именно показательных облав, обысков, задержаний при детях с плачущими детьми там, и так далее жертвосткачиваясь, да, не было никогда. С самого начала аннексии такого не было. Значит, это была ситуация из ряда вон уходящая, которую мы, крымские татары, воспринимаем как начало массовых репрессий по национальному признаку. Значит, я считаю, что Украина... Я вчера написал об этом в Фейсбуке. Мы честно ждали целый день. Мы не дождались никакой реакции. Я считаю, что могли проявить свою реакцию пять человек в Украине. Это президент страны, это премьер-министр страны, это глава МИД Украины, это глава МВД Украины, это генеральный прокурор Украины. Это вот по части этих пяти людей да, проходит все. Ни от кого из этих людей мы вчера ничего не услышали. Поэтому мы сегодня вышли на пикет в 9 утра у МИДа. Ну, якби как бы, це вообще не моє дело ходити на пікети, да? Я ж не знаю. Так, покажемо сюжет, Покажіть. це да. Ми покажемо сюжет, а далі будемо обговорювати. Там паче, що у нас же телефоном а, мені підказує її Олексій, який директор департаменту політики комунікацій МЗС України. Короткий сюжет і далі продовжимо розмову. Чорі закрачарно постсоветскої Союзу. Не Нас к миду привело, во-первых, самое важное, это отсутствие реакции вчера, потому что рано утром начались обыски, допросы, задержания наших граждан, граждан Украины, которые незаконно сейчас содержатся в ФСБ, в следственных изоляторах. И отсутствие реакции первых лиц государства и министра иностранных дел в первую очередь. Да? Отсутствие реакции президента и других первых должностных лиц заставляет нас выйти сюда и... Мы требуем немедленной реакции, чтобы они обратились, во-первых, к Российской Федерации с протестом. Может быть, вызван, вызван посол, другие какие-то дипломатические методы. Обращение европейские и международные структуры, правозащитные в том числе. Потому что если мы не будем быстро реагировать, то это мы практически спустим с рук. Эту карательную операцию. Хотел бы сказать, что пока Крым будет оккупированный, то этот террор, это захудывание будет продолжаться в Российской Федерации, пока не будет нормальной, адекватной реакции как украинской стороны, потому что мы должны этот вопрос поднимать, так и поддержки наших европейских и американских партнеров, то это все будет продолжаться. То есть крымско-татарский как народ, как более, точнее, на менее защищенный сейчас на территории Крыма, он будет подвергаться давлению, учитывая и то там скажем, исторические неправды, которые были, будут лейбы прицепляться и народа-предателя, и террористов, учитывая веру и так далее. Потому что намного легче показать на чужого, чем на, на своего э, украинского или российского происхождения. То есть это будет происходить, поскольку история повторяется. И, соответственно, мы должны адекватно реагировать, мы не должны оставлять един, един, даже самого маленького президента без реакции. И, собственно, я здесь для того, чтобы показать, что гражданскому обществу, украинскому, не все равно раз. Во-вторых, что Министерство иностранных дел, высшее политическое руководство должно отреагировать соответствующим образом, начиная от устных заявлений. И я думаю, что нашего министра иностранных дел, который сейчас находится в Германии на конференции по вопросам безопасности, будет возможность сказать об этом публично. Будем смотреть, естественно, ждать эту новость. Ну, побачили ми як сьогодні відбувалася акція під стінами Міністерства закордонних справ, і будемо просити прокоментувати ситуацію Олексія Макієва, директора департаменту політики і комунікації МЗС України. Пане Олексію, доброго вечора. Сергій Мельничук, мене звати, я в студії працюю, і я Муждабаєв у мене е в гостях. Каже, він, що вже спілкувалися сьогодні. У мене, е ну, чесно кажучи, одне запитання Ч чому доброго. та вечора. Чому заява сьогодні була оприлюднена, а не вчора? Заяву, яку приймає Міністерство закордонних справ, вона має бути заснована на фактах, на фактах, які отримані е, з місяць. Е, і з вчорашнього дня, десь, е, мабуть, години з 3 ми е, були в чесному контакті з головою Мечлісу Кримсько-Литарського народу е, паном Чубаровим. Е, ми зробили також дзвінки е, деяким активістам е, і журналістам. Для того щоб з'ясувати реальну ситуацію на місцях і отримати конкретну інформацію стосовно того, що відбувається, хто затриманий, хто вже відпущений, кого потрібно підтримати, кого треба називати, які механізми дипломатичної служби для цього застосувати, і в цьому числому контакті ми домовилися вчора з паном Чубаровим. Що як тільки ця інформація надійде, зранку міністерство закордонних справ в так і зробили і сьогодні зранку. Така заява була оприлюднена. По перше, по-друге, міністр закордонних справ розпочинає всі свої зустрічі в Мюнхені під час Мюнхенської достакової конференції заговорені теми кримських татар. Президент України сьогодні теж висловився і завтра ця тема вона теж не сходитиме з міжнародного порядку денного. Я перепрошую, є така приказка, коли пам'ятаєте про ложку і обід. Вам не здається, що це трошки запізніла реакція? Ну, давайте ми тоді спробували намалювати таку ситуацію. О 9-й ранку, після повідомлень в Фейсбуку, Міністерство закордонних справ, міністр, президент виходить з заявою приблизно такого: я знаю, що там щось відбувається. Я не можу цього перевірити, але пишуть в Фейсбуку, там щось відбувається. Тому ми це засуджуємо. Як ви думаєте, така заява була справедливою? Ви, як журналіст Сергій, ви самі прекрасно знаєте, що для того, щоб щось опублікувати вам як журналісту, вам потрібно перевірити інформацію, хоча б з деяких джерел. І тільки потім ця інформація стає фактом, так так само, і дипломати обмежені в швидкості реакції. За рахунок того, що треба працювати над якістю реакції і застосування для цього міжнародних механізмів, тому ніяких реакцій буквально через глобіну або через дві після події в принципі в дипломатії не буває. Зрозуміла мені ваша позиція. Дуже дякую за те, що з нами змогли поспілкуватися. Олексій Макеєв, директор Департаменту політики і комунікації Міністерства закордонних справ України, пояснив позицію МЗС України, чому позиція МЗС була озвучена стосовно вчорашніх подій сьогодні. Власне, я трошки вибитий з сідла, можна так сказати, це відповіддю. Як ви гадаєте, чи могли відреагувати раніше? Конечно. Дело в том, что давайте рассматривать факты. Мы сегодня видели в 12 часов дня заявление Министерства иностранных дел. Все, что в нем написано, могло быть совершенно четко сформулировано вчера, ровно сутки назад. Ничего с тех пор не изменилось. Если говорить о том, что нужно иметь все факты и все фамилии задержанных, никогда их не будет иметь министерство никакое, тем более из Крыма, им не докладывают оттуда. Вся информация собирается онлайн. Вчера с утра мы все это наблюдали, и там даже конечного количества людей задержанных не может быть, потому что каждый час может появиться новый. Если в министерство настроено ждать проверки всех фактов из Крыма, которые нельзя проверить на месте, как бы, ну, надо обращаться тогда к журналистам, которые это наблюдают. Надо позвонить мне, спросить, как вы оцениваете ситуацию, позвонить каким-то еще людям. И потом, э, причем тут конкретика в данном случае по фамилиям, да, и все проверять. Вчера, по технологии, я прошу прощения, что я, там, может быть, лезу не в свое дело и учу работать при службе информационщиков МЗС, да, но вчера должно было быть вовремя, когда начались обыски, и стал понятен их масштаб. Да, в Крыму беспрецедентный должно было быть сформулировано короткое заявление от имени Министерства как минимум, где было бы сказано, что мы протестуем против э, массовых обысков и запугивания крымских татар, которые происходят в Крыму, мы отслеживаем эту ситуацию и выпустим конкретное заявление с указанием всех виновных и происходящего в ближайшее время. И тогда, если бы не вчера это сделали вовремя, никаких вопросов к МЗС бы не было. И я полагаю, я просто судя по сегодняшней реакции, когда и сразу решили флаг поднять крымско татарский у МИДа. И когда решили, быстро записали заявление Климкина в Мюнхене, выложили, и реакция президента пошла. Я так понял, что свою недоработку информационщики президентские, и МИДа все-таки поняли. Они ее не признают публично, наверное, ну, потому что у чиновников не принято признавать своих ошибок часто, хотя это зря. Вот. На мой взгляд, мне кажется, сила, вот, если ты современный чиновник, то ты должен, можешь спокойно выйти и сказать, да, мы ничего, мы ошиблись, мы в другой раз так не сделаем. В этом нет ничего, это не Советский Союз, нет сакральности у украинской власти, это не российская власть. Это а российская власть боится признать ошибок, никогда их не признают. Но мы живем в демократической стране, что тут такого? Но не успели вовремя подготовить заявление. Ну, скажите, что не успели. Но я просто надеюсь, они все равно этого не скажут, как я думаю. Но я надеюсь, в следующий раз уроки все-таки будут извлечены, и общение с обществом вот эта реакция на происходящее, будет более оперативной. И это в их же интересах, понимаете в интересах же власти, чтобы да. реакция была быстрая, чтобы общество понимало. Потому что нельзя такое, чтобы крымские татары сутки ждали реакции от властей Украины. Такое не должно повторяться просто. Это ошибка. Я дуже перепрошую, але ну я не можу цього не сказати. Це можливо буде трошки неправильно з мого боку, але ми, по-моєму, забагато просимо від МЗС. Тому я зараз поясню, чому тому, що є такий, був такий департамент в рамках МЗС, перший територіальний департамент, який відповідав за Російську Федерацію країни СНД, тільки через два роки після початку агресії його перейменували в департамент протидії агресії. Российской Федерации. Два роки пришло Ну, значит, это стиль, это стиль такой работы, который нужно менять. Вот по-доброму по -доброму скажу чиновникам и информационщикам правительства, что такой стиль уже время ускоряется, события ускоряются, реакция требуется быстрая, реакция требуется жесткая. Ее нужно переводить на разные языки, рассылать по МИДам всех стран, потому что если вчера не было реакции МИД Украины, я э, уверен, что и иностранные государства не были проинформированы. А это прямая обязанность МИД э, информировать иностранные государства о положении дел в Крыму. Да? До нас долучаются скайпом Искандер Берію, член Меджлису Крымско-Татарского народа. Доброго вечера. Добрий вечір. Зараз колеги намагатимуться налагодити зв'язок. Просто хочу поставити запитання і до пана Іскандера, та аналогічно до того, що вам ставив з ким пов'язані загострення, такі можливо, вони сезонні. Там ну, тут в тому контексті цікаво ще почути і про батальйон кримсько-татарський, і про можливі відповіді на цю агресію, яка вилилася в розгортання градів на адміністративному кордоні. Криму, можливо, ви щось про це можете сказати. Ну, я могу сказать, что я просто вижу милитаризацию. Я как бы не знаю конкретно, какие там, где там грады стоят, но, но это демонстрация силы очевидная. Все эти маневры, ракеты, наверное, грады тоже, да. Ну, я их лично не видел, но говорят, что там грады стоят и так далее. Подказывают, что налагу небыто, не звездок. Пан Искандер, добро здоровья. О, нарешті я вас чую. Так са мене звати Сергій Мельничук, і зі мною тут ще Айдер Муджабаев. Скажіть, будь ласка, таке до вас питання з чим пов'язані такі загострення та та тої ситуації, яка зараз розгортається в Криму? Чому саме зараз відбуваються ці події, обшуки і затримання? Но я уверен в том, что, и я об этом уже сегодня тоже говорил и публично говорил, на мой взгляд, я бы больше рассматривал это мое субъективное мнение, что это истерика оккупационной власти, это скажем, как раз она демонстрирует бессилие, потому что она не может никак справиться с крымско национальным движением, которое ведет ненасильственную борьбу. И принцип ненасильственности как раз и способствует тому, что сегодня на международном уровне все-таки все международное сообщество больше стоит на позиции и поддерживает крымско-татарский народ и, украин, и Украину. Я объясню, почему я об этом говорю, потому что мы, если проследим всю динамику действий оккупационной власти в Крыму, это первое, Вначале они хотели наладить взаимоотношения с Межлисом, чтобы Межлис ⁇ это представительный орган крымских татар, чтобы официально признал, скажем, те незаконные действия, которые совершала оккупационная власть, совершала Россия. И таким образом пытались заигрывать. Это у них не получилось. В следующий этап ⁇ они стали создавать альтернативные организации. Это тоже не получилось, народ тоже не поддержал. Следующий этап, они начали уже, даже вот, помните, случай год назад, уже скоро год будет, вот, как председатель регионального межлица подбросили патроны. Вот тогда, при, во время обыска нашли. И вот тогда я заявил о том, что это предпосылки первые к тому, чтобы крымско национальное движение объявить террористическим. И для того, чтобы были какие-то посылы. И вот следующий этап, когда уже сейчас они понимают, что э, на фоне Сирии, на фоне тех проблем, которые реально существуют... Э, в мире, особенно в Европе, тем более общественность Европы, она очень обеспокоена исламским терроризмом, беженцами из Сирии. И как раз-таки вот эта уязвимая часть, она будет как бы более восприниматься. И поэтому для того, чтобы дискредитировать национальное движение, сегодня они начинают раскручивать якобы среди крымских татар террористов, там исламских радикалов, исламских террористов, и таким образом э, всячески пытаются проводить массовые обыски, массовое давление, э, массовые э, аресты, и э, как раз э, таким образом пытаются скажем, демонстрировать всему миру, что крымские татары это не представители демократических и, скажем, не тот народ, который демократически борется и не насильственно за свои права и свободу, а это те же самые террористы. Кроме того, в преддверии этих событий мы видели, как проследили, как стали пропадать именно люди, последние, кто исчез, пропал без вести, это люди, которые имеют отношение к исламу, к религию которые внешне отличаются от того, что они верят. Но ну, у нас в народе называют их соблюдающими крымскими татарами или соблюдающими мусульманами, которым даже по внешнему виду можно, по образу жизни можно определить. И вот как раз таки вот эти действия, я думаю, они в первую очередь нацелены, направлены на то, чтобы напугать крымско-татарский народ очередной раз, продолжить и оправдать свои репрессивные действия в отношении нашего народа, и третье, показать международному сообществу, что крымский татар якобы... Знову зв'язок у нас, на жаль, переривається. Я не, не чую пана Борієва. Я думаю, що глядачі теж не чують. Айдер, питання до вас, і я думаю, що вже заключне: хто де і яким чином має вимагати у світової спільноти? Виконання міських домовленостей, а там ми пам'ятаємо, що пункт виписаний дуже правильно відновлення територіальної цілісності України. Е е відновлення територіальної цілісності і утримання під санкціями Російської Федерації до тих пір, не поки вони виведуть війська з Донбасу, а до тих пір, поки будуть виведені війська з Донбасу, і Крим буде повернено Україні. Я думаю, что так и будет, и такие требования будут предъявляться мировым сообществом. Я анализировал вот это, читал заявление Европарламента. Оно как бы рекомендательное, но на самом деле оно показывает отношение западного политикума вообще к тому, что делает Россия. Уже все все поняли. Уже поняли, что путь санкций — это единственный путь, который может привести к отрезвлению как бы вот этого угара российской власти. Что, конечно, никаких санкций, любое, а любая отмена санкций под каким бы то ни было предлогом будет воспринята как слабость западной западного мира. И, в общем-то, я думаю, что санкции эти не будут сняты да, именно до тех пор, о чем вы говорили. Потому что, ну, к сожалению, а главное, что, что западные лидеры, на мой взгляд, перестали воспринимать президента России как человека, с которым можно договариваться. Понимаете, доверия нет. Это incredible person, да, incredible. Нет, нет доверия к нему. И вот, вот это самое главное исходя из чего будет действовать западный политикум в отношении России в ближайшее время, на мой взгляд. К сожалению, я думаю, что в этот период крымским татарам придется пережить тяжелые времена. Наш народ под самым большим ударом. И, но ну, хорошо, хоть мир признал теперь, что действительно это национальные репрессии, и в Украине уже все признали, ну, трезвые люди, как бы, кто понимает, что речь идет именно об этом. Но это и уязвимое место России, потому что э, вопрос национальных репрессий он извините, не извините, не подлежит дискуссии. Если, если мир признает национальные репрессии, это самое худшее, что может быть, это хуже оккупации и аннексии, ну или на, на той же вот, на том же уровне брутальности нарушений прав человека, да, и прав международных. Поэтому я начал с этого и это могу закончить, что российская власть она, все, что она делает в последнее время, на мой взгляд, это сплошные ошибки, начиная с Турции, там, Сирии и так далее. Но это очередная ошибка. Россия, к сожалению, к моему, будет выглядеть как именно страна, которая угнетает малый народ на территории, которую она забрала у другой страны. Это как бы уже такая э, нарушение мирового э, порядка и э, международного законодательства в Кубе получается. Да? И я считаю, я думаю, что так и будет, и украинская власть это уже понимает и поняла, мы видим по реакции, что именно об этом и нужно говорить мировому сообществу. Э, в Крыму происходят национальные репрессии. Это очень важный момент, и сегодня, мне кажется, он зафиксирован уже в мировом правовом поле и в мировом политическом поле.